Господа, всем привет! В эфире мастерская Велохаус. И сегодня мы рассмотрим несколько вариантов, как убрать скрип тормозов при нажатии на ручку. Наиболее частой причиной скрипа тормозов является попадание какого-либо засорителя на тормозной диск либо колодки. Чаще всего это внешние засорители, такие которые с реагентами попадают, если велосипед эксплуатируется в осенне-зимний период. Часто люди используют аэрозольные смазки цепи и при этом не умеют правильно ее наносить. И это все летит с цепи на ротор при смазывании. Для начала стоит снять тормозной суппорт и осмотреть колодки. Сразу стоит обратить внимание, есть ли масляные колечки на тыльной стороне колодки. Это показатель того, есть ли неплотность в резинках поршней. В нашем случае колодки абсолютно сухие, то есть это говорит о том, что тормоз точно не течет. Но в то же время они застеклились, а это уже в свою очередь намекает на то, что туда что-то набрызгали. Очищаем колодки от нагара, снимая верхний слой наждачной бумаги. Дальше следует прогреть колодки над открытым огнем, но не сильно. Иначе можно их сжечь, и они уже будут как уголь. Кстати, процедура проходит под аккомпанемент неприятного запаха, поэтому не советую заниматься этим делом в закрытом пространстве, тем более дома, тем более над плитой, тем более на кухне. Дальше приступаем к очистке тормозного диска. Снимаем тормозной диск с колеса и проводим его обезжиривание. Обеззараживание. Обезображивание. Осматриваем тормозной диск на предмет засорителя. То есть, если масла попало много, оно может быть в отверстиях вентиляционных, и его тоже следует вычистить. Но у нас чисто наружное загрязнение, поэтому просто обезжирим спиртом. Не водкой, не вином, именно спиртом. После обезжиривания все выглядит примерно вот так. Он меняет цвет и, естественно, он абсолютно не скользкий. Вообще можно прогреть над открытым огнем, но это для тех, кто понимает, чтобы его не повело от неравномерного нагрева. Устанавливаем обратно. Для пущей уверенности в проведении качественной очистки протираем суппорт изнутри.
Лепота. Устанавливаем колодки. Не забудьте разгибать шплинт, иначе он вылетит, и колодки, если тормоз задний, они обязательно вылетят из суппорта. Кстати, в продаже можете встретить спреи всякие разные там для очистки тормозных дисков и тра-та-та. Это не сработает, если на колодках имеется именно засоритель определенный. Ну, масло, жидкость, неважно. Полироль там, может, после мойки что-то смыли кархером туда. Так что этот спрей для очистки тормозных дисков, он работает только для очистки тормозных дисков, но никак не колодок и тем более не тормоза в целом. Дальше настраиваем тормоза, так чтобы был равномерный зазор между колодками. Чудеса. Но это тоже еще не все. Теперь, когда вы это все установили, сделали, настроили, для того, чтобы закрыть вопрос о тормозах, и они тормозили хорошо, не скрипели, после того, как они очищены уже, естественно, и настроены, надо их прикатать, притереть, кто как называет. Суть процедуры крайне проста. Разгоняемся, тормозим. Несколько раз дадут понять, помогла очистка или нет. Если не помогла, это верная замена колодок. Если помогла, то, естественно, прикатываем дальше, притираем и забываем о этой проблеме до следующего попадания смазки цепи или силикона на ротор. С первым способом мы разобрались. Это самый правильный и верный метод. Очистка, обезжиривание и прикатка, о которой я рассказал после. Есть еще второй способ для особо работящих. Это просто зажимая тормоза, катить с горки и нагреть их, ну, до дымка, до синевы металла на роторе. Конечно, способ такой себе, но я же говорю, для работящих. Вот мы и разобрались с самым основным по тормозам и по скрипам с ними. Как я уже говорил, если тормоза перестают скрипеть, просто прикатываем их полностью и катаемся дальше. Если же у вас опять появляется скрип, опять они плохо тормозят, визжат, скрипят, пугают пешеходов, то имеет смысл, естественно, разобрать и осмотреть более детально. Может быть, подтекают суппорта. Может быть, вы все-таки неправильно пользуетесь смазкой, и она у вас аэрозольная, при этом каждый раз попадает на тормозной диск. Дисковые тормоза работают лучше всего, если их не трогать. Только техническое обслуживание в плане прокачки, чистки, если нужно. И вообще больше там делать нечего. Тем более есть такие люди, которые любят там, о, ничего себе, дырочки, там давай пальцы туда вставлять. Пальцы не всегда у вас стерильные, тем более если вы велосипедист. Не надо этого делать, тормоза этого не любят. Поэтому лучше всего к дисковым тормозам, вообще к роторам не касаться. Тем более, когда он горячий, вы спустились с горки. Если процедура очистки вам не удалась и тормоза все же так по-прежнему скрипят, репят и не тормозят, вы всегда можете обратиться в ремонт магазина Велохаус по адресу Хмельницкая 64 и Братславска 39. Вы можете всегда обратиться в мастерскую, где вам точно профессионально помогут и поставят диагноз вот этому. Вот почему, сколько и когда. Если понравилось видео и оно принесло какую-то пользу, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите в колокольчик, не пропускайте новые выпуски. И на этом у меня все. Всем вам огромной удачи и до новых встреч. О, это надо будет долго крутить тут болты с герметиком. Ой, блядь. Выключай. Я вообще намолол, дурак, блядь.